Отныне съезд с улицы Кирова и подъезд к жилым домам, которые находятся за общежитием Госуниверситета, удобен для автомобилистов и пешеходов. Дорожники завершили работы на данном межквартальном проезде. Полностью заменен бордюрный камень, уложен чистовой слой асфальта, обустроены тротуары. Планировалось, что подрядчик заасфальтирует 1800 квадратных метров. По факту же площадь отремонтированного участка превысила эту отметку. Дорожники, заботясь о юных смолянах, заасфальтировали подъезд к детскому саду, который изначально не входил в перечень работ. В следующем сезоне в областном центре отремонтируют еще 56 внутриквартальных проездов. Это на 15 проездов больше, чем в этом году.